В одной деревеньке жил молодой парень. И был он влюблен сильно и безответно в первую красавицу на всю округу. Девушка владела сердцами почти всех юношей в округе, но никому не отдавала предпочтения. И тогда решил юноша стать воином сильным и смелым. Дослужился до офицера, отличился в боях, возмужал и вернулся героем в родную деревню. Но девушка даже не посмотрела в его сторону – Тогда влюбленный мужчина решил стать богатым. Поступил он на службу к купцу-телохранителям, учился у того. Вскоре открыл свое дело, разбогател и вернулся в родную деревню всеми уважаемым купцом. Но девушка равнодушно приняла его подарки, лишь показала еще более щедрые подношения от других женихов. И тогда решил мужчина набраться мудрости. Вернулся он через несколько лет в родную деревню, слывя человеком мудрым. Но не пошел он к дому красавицы, а стал спокойно жить, делясь с другими своей мудростью. Прошло время, девушка так и не вышла замуж, считая недостойными ее красоты все предложения. Но она уже была не молода, и никто уже не хотел брать ее в жены. Оставшись одна, пришла женщина к мудрецу. Ей так понравились речи мудреца, что она сама влюбилась в него. И, набравшись смелости, спросила, хочет ли он взять ее в жены. И согласился мудрец. Удивились люди. Зачем тебе в жены такая женщина, которая к тому же сделала тебе так много зла? Улыбнулся мудрец. То зло, которое она делала, обернулось добром. Те трудности, которые мне выпали, сделали меня сильнее и мудрее. Ведь если бы не она, я бы никогда не стал таким человеком. Мораль этой притчи проста. Самые сложные испытания, самые болезненные разочарования могут стать нашим величайшим даром. Главное ⁇ не ожесточиться, а использовать их, чтобы расти, становиться лучше и сильнее. Ведь все в этом мире ведет нас туда, где мы должны быть. А как вы относитесь к трудностям в своей жизни? Будем рады узнать ваше мнение в комментариях. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь на наш канал, нажать на колокольчик и выбрать ⁇ Все ⁇ Ставьте ⁇ Нравится ⁇,⁇ лайки ⁇,⁇ большой палец вверх ⁇ пишите комментарии, ⁇ поделитесь видео с друзьями ⁇ Пусть видео о хорошем и полезном смотрит больше людей.